Сегодня вы увидите сказку «Кошка, которая гуляла сама по себе». Когда-то, давным-давно, все животные были дикие. Собака была дикая, лошадь была дикая, корова была дикая, и человек был дикий-предикий. И все они дико блуждали по дикому лесу. Yeah.
Ah!
вместе. Не буду я с тобой жить. Почему? Потому что ты дикий. И ноги у тебя грязные. А я перестану быть диким. И ноги вытру. Ладно, давай жить вместе. Ты чего? Кто же цветы ест? Я ем, потому что я есть хочу. Есть хочу. У меня с прошлой охоты мясо осталось. О, где-то тут закопал. Давай его поджарим на костре. Какой ты умный. Пойду на охоту, еще мясо добуду. Жена врага моего, дай мне другую, такую же кость. О, а ты из дикого леса, дикая тварь, помоги моему мужчине искать добычу. Да за такую вкусную кость я еще буду стричь вашу пещеру по ночам. О, тогда носи. Ошейник! Дружок, лежать! Лежать! Стереги пещеру! Ничего, не поймал! Все дичь попряталась! А ты что здесь делаешь, дикий пес? Я не дикий пес. Я первый друг. Я буду вынюхивать для тебя добычу. Тогда ищи. Ah!
Да. Thank you.
мы втроем раздобыли конь, пес и я. А ты что здесь делаешь, дикая корова? Я не дикая корова, я первая кормилица. Я буду давать вам парное молоко. О, здорово, на первое мясо, а на второе молоко. Мужчина, женщина, пес и конь, а корова им дает молоко. Я тоже люблю лежать в теплом местечке и лакать молоко. Интересно, что у них делается? Yeah.
же ты! У тебя молоко убежало!
Я у себя остановил, говорю. Ну, молодец.